Передаем приветы в Израиль. Привет! Как дела? Они такие слабые. А где ты сильная была? Ты сильная. Денис, привет в Израиль. Привет. Алекс, где та, что ты ее разбивал и разбивал? Не разбил. Игорь, Что это? привет в Израиль. Привет, Израиль, передаю привет из снежной Финляндии, Лапландии, из Из леса, из Лестима. Say hello to Israel. Hello to Israel. Shalom. Вспомни заповедь «Не убей».